все провода для подключения присутствуют. Поэтому его установка не принесет никаких проблем. Ну и, собственно, вот так он выглядит. 15-й блин. Корпус у нас на щели. Сверху у нас идет вышивка Piranha by Dale Audio. Здесь у нас фирменный логотип. И, соответственно, с другой стороны у нас находится так называемый моноблок со всеми выводами.